Всем привет, ребят, с вами Паша, и сегодня мы будем играть в самолет 1. История. Вместе с Ильей. Всем привет. Ну, Паша, все, заканчивай съемку. Напросилась. Сюда. Все. Так. Ну что ж. У нас 8, мы уже. Мы То есть улетаем. вылетаем. О, G14. Все какой билет. D11. А у меня G14. D11. А у меня G14. Да я понял. Ты вот здесь вот, на этой стороне, Паша. Я вот тут. Ага. А я G. Ну, типа вот тут. Да. G14. Там 14? Да, все, я сел, видишь? На другие места я не могу сесть. На это смог. 417. Так, все. Сколько мы будем ехать? Еще раз. Что ты говоришь? На высоте 33 футов. Это что? 33 тысячи футов. Это что? Футы — это чуть больше километра. Ну, это очень высоко получается вынести. Да. А можно сейчас исследовать? Да. Ну я тогда пошел. Так, вот мой билет. Так, ой, вип-сиденья. Угу. А на них можно когда-нибудь Нет, сесть? никогда. Все. Д1. Я сел. Я сел тоже. Всё. Нет, я не сел, я сел. Все, фух. Так, мы вообще не исследовали. О! Если не хотим умереть, надо следовать указаниям. Я вообще подлетел. Все, Паш. О, ты с Хеной сидишь? Да. Так, сейчас нам бутерброды дадут. Так, я пошел исследовать. О! А можно ящики тут открывать? Нет, пока. Телефон. 5, 6, 7, 6. 5, 6. 6. Я думаю, это здесь надо будет звонить. 5, 6, 7. Это потом, я думаю. О, две, вот они. Все, давай, я буду кататься. Все, я поехал. На Все, ней. у нас сэндвич, не ешь. Он, я думаю, возрождает сердечки. Ну что он еще? Так, все. Когда тебе будет плохо, тогда и все. Так, я пока исследую самолет. Я хочу второй сэндвич, дайте. Второй сэндвич, дайте. О, тебе плохо сейчас будет. Почему? Ну, читай, что ты говоришь. Мне нехорошо. Мне нехорошо. Подождите, в этом сэндвиче есть майонез? Лена, майонез. Все, открываем все шкафчики. Что? О, нашел. Что? Это твой багаж. Нажимай на него. Так где? Я не могу его забрать. А что? Все. В этом багаже у тебя аптечка. Спасибо. Если бы не успели, то ты умер. Реально? Да. Ну, это игра в команду. Все, мы тебя полечили. Так, я, если что, найду твой багаж. Все, больше не надо. Кстати, я хочу открыть. Все, иди за мной. Так, За мной. рано. Иди сюда. И смотри в окно. Смотри в окно просто. Я смотрю на крыло прямо. Да, на крыло надо. Все. А ты смотри тогда в другое окно. А без Ладно. разницы? Ну, главное, чтобы крыло было видно. Не видно. Там этот монстр. Какой-то. Не, я валю.
До свидания. За мной, быстро. Куда? Вот сюда. Вставай. Все, стой здесь. Неизвестно, что... Так. Следуем инструктажу моего друга. Все. На сиденьях они нас не достанут. Потом откроется какой-нибудь туалет. Видишь, там красный нарисован на кнопке. Когда кто-то что-то скажет, после змей, а нас кто-то станет зеленым. Иди в тот дверь. А змеи сильно быстрые? Очень. Ну, ты видишь, дверь быстрее. Ну, если бежать, то... Беги за мной. Все. Меня чуть-чуть куснули, но ничего. А, у тебя хп снялось. А, нет. Все, здесь они. Все, фу. Так, надеюсь. Так, что Нет, ты... это точно. А зачем тут окно? Что это, стена? Ну да. Стена. Так, На себя говори. это было страшно. Мы должны обсудить, что черт возьми, происходит. Честно, я в шоке. Что тут происходит? Не, ну Илья, ты мне говори. Я на тебе. Я на тебя, Макар. Мы вышли. А можно куда-нибудь выкинуть свой билет? Нет. Блин. Так, Все. У нас сейчас ночь. Мгм. Так, иди за мной. Просто вот здесь вот в коридоре стой и смотри на вниз багажей. Ну, знаешь, там вот низы багажей. Вот так вот. Там сейчас появятся маски. И там желтая зона. Нажимай на желтую зону. Нас, например, 5. Масок 4. А 100% проиграть надо очень быстро это делать. У меня есть хорошие и плохие новости. Вот плохая победа. Хорошая новость. Это то, что питание восстановлено. Змея, значит, погрызли питание. Все, появится. Нам нужен где? А! Желтая зона. Я нажимаю. Тоже. Все, я делаю. Вот та девочка проиграет. Все, мы вдвоем, получается, остались. Так, у меня есть маска. Все, мы с тобой вдвоем остались. Блин, больше ничего не будет такого? Ну, сейчас кому-нибудь динамит один. Сейчас будет перетряска. Все, сейчас самолет взорвется. Ты уверен? Да. Все, нам плохо стало. И на кого один динамит, только не на меня, на тебя. На меня. Какой? Что ты хочешь? Ты знаешь, как его... Боже мой, что ты? Давай, беги за мной. Все. Вот. Мы будем. Какой провод отрезать? Ты мне говорил синий. Красный. Красный, уверен? Ну, Блин, если мы найдем что-то острое, Так. Ой, кадр, я должен передать. отрезай синий. Красный. Это красный кабель. Я отрезаю красный кабель. Это плохо. Нет. Молодец, просто побежали Мы нафиг. сделали это. Молодец. Я так рад, что мы живы. Ура!
зачем нам еще маска? Потому что кислород еще не починили. Если А. мы моментально умрем. Так, Но мы взрослые. да. Что? Мы взрослые, хотя Настоящие дети. на Давно самом не слышали команде. Мы должны поискать их и проверить, все ли в порядке. А, типа командире экипажа во всем. да. А, точно, командир же вырубится. Да не спойлери мне ничего. Просто говори, что делать. А ты и Капитан. так знаешь, мы с тобой играли. Нет, мы не играли в самолет один. Мы во вторую часть играли, там как раз сказали, что капитану плохо стало, и как-то и самолет полетел. Нет, я такого не слышал. Ну, я просто ничего не читала. Молодец, конечно. Я ничего не читала, потому что мне не надо. Но ничего не надо делать, да? Нам что, надо просто... Я до этого момента не доходил. Никогда? Да, мне просто перерезали синий провод, я взорвался. На мне динамит в прошлый раз был. А, точно, ты рассказывал. Я не знаю, что сейчас делать. Стоп. А вдруг позвонить надо? Подожди. А, Где? Вот там. Может, надо с той стороны идти? ну что-то, мне кажется, делать надо. Я не думаю, что нам так много. Так, 5, 6, 7, 6. 5, 6, 7, 6. О, здесь, сюда, Я нашел. сюда. Я нашел. Ну давай. Нам нужно предупредить. Мы знаем, где она, поэтому я бегу. Я бегу со скоростью света. Наравне. Ран, ран. А он запер. Пустите! Капитан, может, вы где? Это Дверь нужна сегодня, если мы найдем его. 5, 6, 7, 6. Я знаю. 5, 6, 7, 6. Я побежал. Если я- Надо бежать. Да, подожди, стой там, я бегу. Я бегу. Да, а я открою. 5, 6, 7, 6. Знаю, я тебе буду диктовать. Хорошо. Я нашел код. Да, тут он жмит. 5, 6, 7, 6. 5, 6, 7, 6. А, мы типа нажали на него. Ну, я вообще просто подошел к нему в упор. А, нет. А, все. А! Ран! Это существо. Валим! Я понимаю, что примерно надо делать. Побег от Тика 2. Мы не видим Что ты сделал? А, помню. Когда? Что мы делали? Я знаю. Не случайно, но это не так. Да, он специально это делает. Чтобы мы сюда пролетели. Эй, алло! Монстр, ты вообще будешь? Подожди, это невозможно. Так. Ну, полетели. Алло! Да- Теперь... Так, что надо делать? Из него пошел дым. Из огромной жизни. И сейчас он побежит. Это значит, ты умрешь. Где он? Я не знаю. А, да, надо было его проверить. Все, он побежал. Бля, падай! Что мы будем делать? Надо сбежать. Да. Что Нам делать? нужно найти кнопку. Я знаю, я примерно понимаю. Я понимаю, как ее искать. Раз. Все,
Немедленно все найдите эту кнопку. Я просто перекликну. Я знаю, они где-то должны быть впереди. Да, я тоже так думаю. Окей. Да, хорошо. Окей. А, ё-моё, еще и трясется все, непонятно, как это делать. Ты все там жмякаешь? Да. Я ничего. Есть ты. А, вот это, крайне, вот тут, крайне. Тут крайне. Это вот. Который здесь сосед? Нет, нет, нижняя правая, нижняя правая, нижняя правая тут была. Мы сделали это, мы спасли самолет. Наконец-то! Я просто думал, я думал, надо будет сесть сюда и управлять. Это был очень сумасшедший полет. Я просто хочу уже быть дома. Я тоже. Я тоже. Да, Что? А, это же я и говорю. да, я тоже. Я тоже хочу быть дома. Но нам не дают. Ну, все, мы летим на автопилоте. Но я думаю, это не конец. Ну, Это всё у тебя еще... У нас Это еще найти 3 экстренный телефон, чтобы мы могли вызвать на помощь. Мы видели его в конце. Да, да, да. Он там. Я первый, я первый, я первый. Я найду, я найду. Я первый, поэтому до свидания, до свидания. Ты нашел. Ну и что нам надо? Я думала, это Все, мы позвонили. Вот. 911, наверное. Ну да. Алло, здравствуйте, нам нужна помощь. О, экипаж аэропорта. Вот здесь мы доставим вас в наше время. Да, мы в порядке, режим автопилота включен. Это я говорю. Получается, я общаюсь, потому что я взял трубку. Хорошо, мы следим ваше местоположение, берем контроль. Все. А зачем? 100 пудов она оказывается носом. Почему нет? Рональд, у меня есть одна последняя задача для вас. Какая? Я не успел прочитать. Что на помощника пилота сохраняет капитана. Надо комнату вместо помощника пилота. Он около- Сесть? Да. Может, я давай на этот раз? Нет, нет. Нет. Да ну дай. Ты и так. Все. Просто ты уже в это играла, я вообще нет. Все, теперь я управляю. Пилотом. Теперь я пилот. Хорошо, все, я получил это. Если что, я буду за панелью управления. Да. Он сзади. Он сзади. Я знаю. Я не могу прыгать. Я ничего не могу делать. О нет, вернулся. Оно точнее. Вы люди смешные. Ага, сейчас. Сейчас достану РПГ и тебя взорву. А, все? Что ты со мной сейчас сделаешь? Он хочет со мной что-то сделать. Мы с тобой, у меня. Я не дам. И мы будем править подземными. Вы будете слушать этот самолет? Нет. Это я решаю. Нет. Я не дам убить своего друга. Я спас. Я сейчас тебе кабину разнесу. Вы люди очень слабые. Как я отказалась. А, это, наверное, было бы плохое окончание, если бы я согласилась. Это не последний раз, когда ты видишь меня. Да. Еще 4 части с тобой, ага. Я это знаю. Да, мы знаем. Потом... Но я не могу прыгать. Может, сэндвич съем? Или это финал? Это финал или Да, нет? это финал, я думаю. Смотрите, он сказал, что когда мы его видим, что он имел в виду? Так. Не, ну я Кому честно... все равно. А, давайте вернемся домой. Я вот рвусь. Ну, зарусь, типа. Все, ачивка получена. Все, аэроплан, Победа. наконец-то. А если бы я согласился, мы проиграли.
Ну, не проиграли, мы победили. Просто была бы новая ачивка, типа проигрыш. Я такую уже получала, только не в первой части. Короче, всем пока. Ладно, ребят, подписывайтесь на канал Ильи, он называется Super Games. Да, Ну а на этом мы заканчиваем. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.